Вот мы и приехали в город Мирный. Сегодня мы с вами спустимся в первый подземный рудник «Интернациональный». Он находится в 16 километрах от города Мирного. Месторождение «Интернациональное» было открыто в июне 1969 года. Оно расположено в 15 километрах юго-западнее города Мирного. Кимберлитовая трубка представляет собой субвертикальное овальное рудное тело. Глубина разведанных запасов 1220 метров. В 1999 году был введен в эксплуатацию пусковой комплекс рудника. Подземный рудник был открыт 19 июля 2002 года, что стало большим достижением Алроса ввиду уникальности строительства подземной шахты в данных климатических условиях. Рудник – это целый город на поверхности и хитросплетение подземных сооружений. Не стоит забывать и то, что по содержанию ювелирных алмазов на тонну руды и по качеству Интер находится в тройке лучших месторождений мира. Вот для спуска в шахту работникам выдается вот такой вот комплект. Это фонарик, потому что в шахте темно. И вот такие изолирующие самоспасатели. Вот и все. Теперь готово для спуска в шахту. Перед спуском в шахту работники проходят обязательное медицинское обследование. И непосредственно перед спуском шахтерам выдается специнвентарь – каски, фонари и так называемые самоспасатели, которые в случае аварии могут спасти жизнь шахтера. А фонари на каске, в свою очередь, оборудованы специальными датчиками, которые подают сигнал о местонахождении работников в пульт диспетчерской. Вскрытие месторождения произведено двумя центрально сдвоенными стволами. Клетевой ствол диаметром 6,5 метров, глубиной 1065 метров предназначен для спуска подъема людей, грузов, оборудования и подачи свежей струи воздуха в рудник. Скиповой ствол диаметром 5,5 метров, глубиной 1025 метров предназначен для выдачи горной массы, подъема людей в аварийных ситуациях, подачи закладочной смеси по трубопроводам, выдачи исходящей из руды струи воздуха. Проходка стволов осуществлена специальным методом – замораживанием грунтов, буровзрывным и комбайновым способом. Система разработки трубки камерно-целиковая с твердеющей закладкой. Двухэтажная клеть, грузоподъемность 16 тонн клети, вместимость по людям 120 человек. Значит, для обеспечения безопасности при выполнении работ здесь непосредственно установлена шахтная стволовая сигнализация ШСС-1М и польская система МИКОН. Недавно смонтирована у нас, прошла испытание, надежная система. Вот. Значит, непосредственно загрузкой, выгрузкой людей и обеспечением безопасности занимается стволовой, находящийся на рабочих горизонтах. И каковы его обязанности? Его обязанности, значит, при подходе к клети к горизонту, приходит клеть, обеспечивается система безопасности за счет перевода режима клети, груз или люди. Если это люди, значит, вот сзади здесь находится комплекс АПГ, который предотвращает, значит, самопроизвольное поднимание кач-площадок, качающихся площадок, опускание шлагбаумов, то есть не травмировать людей. А вот скорость клети меняется в зависимости от того, что перевозит людей или груз? Сейчас не меняется. Вообще груз для перевозки груза используется скорость 8 метров в секунду, для перевозки людей у нас используется 6 метров в секунду. А мы сейчас находимся на 8-м горизонте. В чем его функции, что здесь, какие работы проводятся? 8-й горизонт сейчас в настоящее время это непосредственно, скажем так, это горизонт, который обеспечивает полностью план рудника. То есть с 8-го горизонта полностью выходит вся горная масса.
А управляет этими громадными клетями с поверхности. На отметке плюс 57 метров в башенном копре клетевого ствола установлены две подъемные машины, которые в автоматизированном режиме поднимают и опускают клети. Этими двумя подъемными машинами управляет машинист подъемной машины. Из клети в шахте стволовые подают специальный сигнал и сообщают, на какой горизонт надо поднять или опустить клеть. Вот как проходит ваша работа? Чем вы занимаетесь, сидя вот за этим креслом? Ну, спускаем, у нас непосредственно идет работа, вот сейчас у нас грузится вот на 9-м горизонте, перепускаем. И это, спускаем, в начале смены спускаем людей, потом поднимаем, опускаем груза, поднимаем. Также сейчас смена этажа у нас, меняем этаж, полуавтомате. Вот у нас смена этажа, все, на шатсмифоне показывает. Ну, работаем непосредственно, смотрим. Вот у нас показывает, видите, смена этажа. Вот по нему мы тоже тут у нас загорается смена этажа, мы меняем. Это мы в полуавтомате делаем. А сколько этажей? 2 этажа у нас обслуживаете? клети. А сколько клетей вы обслуживаете, вот, сидя за... Вот. У нас одна клеть. Есть еще аварийная, вот у нас машинистка с аварийной клети. Если в случае аварии там, то есть аварийная клеть. Если с клеть, например, зависнет в стволе, то на этот случай аварийная клеть. Иван Бугарев – молодой и перспективный специалист Мирнинского ГОКа. Работает на подземном комбайне АМ-75, который пробуривает шахту. Можно сказать, что эта машина – одна из самой важной и востребованной техники в шахте. Питается от электричества, как и многие другие машины в шахте. Эксплуатационная масса 50 тысяч килограмм, рабочая скорость 0,25 км в час. Ну, обучался в учкомбинате в Мирнинском. Практику здесь же на Интере проходил. Ну все, потом со временем взяли на работу. После окончания экзамены сдал. А вообще можно ли работать на такой технике и вообще на шахте? Ну, а почему нельзя? Можно, конечно, здесь работать. Чем интересно вообще работать? Ну, как-то не знаю, необычно. Ну, здесь на севере зато хорошо, всегда тепло. А, как, зарплата устраивает, ну как? Ну да, устраивает. То есть можно здесь, в принципе, работать. А вот молодым людям, которые могли бы сюда вот прийти на работу, что вы посоветуете? Ну, как бы... Я сам-то молодой, недавно здесь работал. Что, какие качества нужны для того, чтобы работать? Ну, конечно, трудолюбие должно быть, упорство. А по части техники безопасности что соблюдается? Что требуется? Ну, как, там много чего требуется. Раз в год экзамены постоянно сдаем. По технике безопасности. Да, у нас месяц проходит, месяц обучаемся, как бы нам там фильмы смотрят, рассказывают про технику безопасности, а потом в конце месяца экзамен сдаем. И что требуется для сдачи экзамена? Ну, ходить на занятия, слушать все. Каждый месяц сдается экзамен? Каждый раз в год мы сдаем по технике. Да. Всю рудную массу, которую пробурил подземный комбайн, отводят в рудоспуск специальной рудовозной машиной Тора 400Е. За раз эта машина отводит в рудоспуск до 6 тонн руды. Машина также работает от электричества. Погрузодоставочная машина доставляет груз с определенного места до пункта назначения. Нормально. А обучение где проходили? Обучение в УКК города Мирнов. Компания «Алрос». Учение обучает грамотно, но всегда говорят, легко в учении, трудно в бою. Так что стараемся, наверстываем опыт. Сколько работаете? Ну, я недавно устроился в компанию «Алроса», уже 3-й год, вот, работаю. Вот кабина машиниста БДМ. Это управление машиной, то есть вправо-влево. Там рукоятки, подъем ковша, стрелы. Ну и панель приборов, на которой все показывает. То есть давление и температура масла, гидравлика полностью. А вот вы
перед началом движения сигналы подаете, а вот для чего они предназначены? Это по технике безопасности, которую надо соблюдать, и чтобы предупредить, которые находятся люди, окружающие рядом, что машинист начинает движение непосредственно, привлечь внимание. Также рудная масса в бункера доставляется с помощью электровоза. Максимально допустимое по технике безопасности количество вагонов, которые может тянуть электровоз, 15 вагонов. Мы находимся на кольцевом откатном штреке. Здесь сейчас будем производить откат горной массы с 9 по ШВ в ВДЛовские вагоны. Это рудный состав, производится электровозная откатка. Будем на разгрузочную камеру номер 1 возить руду. А как загружается вагон? Нажимается кнопка, и это ПШВ, питатель шахтный вибрирующий, он будет загружать горную массу уже в вагоны. И загружается вагоны, и куда, чем доставляется, как? Вагонами доставляется на разгрузочную камеру номер 1 для руды, там бункер стоит. И вот электровоз тянет состав, и там уже посмотрите, как разгружается. Вот таким образом вагоны наполняются горной массой и едут на разгрузку в разгрузочный бункер. Что, поехали? Ну а разгружается руда в бункер вот таким вот способом. Объем бункера порядка 270 кубических метров. И уже отсюда руда идет на конвейерный штрек, который доставляет горную массу на гора. Значит, мы находимся сейчас на первом разгрузочном бункере, 8-й горизонт. Посмотрели загрузку вагонов и электровозной откаткой, значит, доставили их на разгрузочный бункер номер 1. Значит, разгрузочный бункер номер 1 представляет из себя металлическую емкость. Емкость его порядка 270 кубических метров, ну то есть где-то на 30 скипов. Емкость скипа 9 кубов, ну на 30 скипов. Значит, бункер выходит своим устьем на отметку минус 1011. Это у нас конвейерный штрек, 1011 отметка, минус 1011 отметка. Там находится конвейер и непосредственно загрузка скипа. То есть вся вот эта руда, горная масса, конвейером будет загружаться в скип, выдаваться на гора. Аналогичным образом у нас происходит загрузка породы. Это точно такой же второй разгрузочный бункер. Сейчас мы спускаемся на глубину 1011 метров. До самой максимальной глубины остается всего лишь 14 метров. Ну а здесь находится конвейерный штрек. А это уже сам конвейерный штрек. Именно он доставляет руду на гора. И оттуда уже горная масса белазами доставляется в рудосклад. А вот этот конвейер куда доставляет руду? Этот конвейер выдает руду на гора уже. Сначала скип и скипом на гора. Запустить, да? За смену? Руда сколько вы За смену выдаем где-то около 60 скипов. Один скип 12 тонн. За исправной и стабильной работой всей техники в шахте следит ремонтная служба. Вся рабочая техника, которая привлечена на добычу руды в случае поломки, ремонтируется здесь же в шахте, без необходимости вывоза техники на поверхность, что, естественно, намного ускоряет и облегчает ремонт. У нас тут агрессивная среда, идет коррозия металла. А вот это непосредственно вот этот комбайн, в связи с чем стоит? Ну, срок работы, он должен, например, 5 лет работать и должны производить капитальный ремонт. Он уже свой срок отработал, уже пора делать капитальный ремонт. Потому что тем больше
техника работает ну, на своих машинах даже. Тем старее техника, тем больше ремонтов требует. Чтобы как бы устранить простой техникой во время работы, завод производится капитальный ремонт. А в данное время какие запчасти, детали меняются? Много деталей. Вот, например, у нас вот питатели, редуктора все новые поставили. Гидроцилиндр перебираем. Если есть новые гидроцилиндры ставим, если нет, то перебираем, меняем манжеты, там, плотильные кольца ставим новые. Вот турель у нас, например, новая стоит, потому что на той уже проушина. Вот здесь металл, вот этот, прямо на той части задней проушина лопнула от нагрузок динамических. А вот запчасти откуда поставляются? Какая это запчасти? Запчасти поставляются фирмы Sandvik австрийская, которая вот эти комбайны производит. Мы заказываем запчасти им туда, и они приезжают. А какие-нибудь мелкие запчасти здесь же изготавливаете? Конечно, изготавливаем. Бывает такое, что запчасти вовремя не приходят, и приходится изготавливать запчасти с помощью мастерства на базе. Там уже делаем шестерни, там можем сделать, и те же штоки гидроцилиндров восстанавливаем. А в данное время вот в ремонтном блоке сколько человек работает? В данное время в ремонтном блоке работает человек 20. Ну, и 3 человека сейчас у нас в отпуске находятся. А есть ли молодые кадры? Есть молодые кадры, вот только вот до этого снимали, у нас 2 молодых ребят. Ну, как сказать, большая, где-то половина у нас молодежь. И как молодежь справляется со своей работой? Ну, от человека зависит. Если есть желание у человека, он справляется. Если нет желания, то, соответственно, мы с такими уже прощаемся. Наша республика известна своими лютыми холодными зимами. И, как правило, можно подумать, что в шахте холоднее, чем на поверхности. Ведь шахта пробурена сквозь толщу льдов вечной мерзлоты. Но это далеко не так. В шахте даже душно. А поддерживается такая плюсовая температура благодаря компрессорной. Оттуда в шахту непрерывно подается поток теплого воздуха. Но это не единственное предназначение компрессорной. Основная задача 4 компрессоров, которые здесь монтированы, это снабжение оборудования сжатым воздухом, так как многое оборудование в Интере работает именно на сжатом воздухе. Производительность одного компрессора 120 кубов в минуту. Компрессорная сдана в 2003 году. Здесь смонтированы 4 компрессора поршневые, 120 кубометров в минуту производительность каждого компрессора. То есть происходит здесь снабжение рудника сжатым воздухом, потому что очень много, естественно, оборудования, которое работает на сжатом воздухе. Поэтому у нас здесь 2 постоянных компрессора находятся в работе, 1 в резерве и 1, ну, так сказать, в ремонте, в плановом ремонте, будем так говорить. В принципе, все. Каждый компрессор поршневой, 120 кубов в минуту производительность его. Ну, грубо говоря, нам необходимо, мы работаем полтора компрессора, будем так говорить. 2 уже даже многовато немножко. То есть весь объем работы они уже выдерживают? Да, ну объем работы, я говорю, где-то до 2 компрессора 200 кубометров вырабатывают сжатого воздуха в минуту. А вот какая техника на сжатом воздухе работает? На сжатом воздухе и буровые станки работают у нас. Все подъемы, естественно, работают тоже на сжатом воздухе. У нас качательные площадки и так далее. Очень много на сжатом воздухе работает. За эти короткие 20 с лишним минут мы ознакомили вас со всей работой по добыче алмазоносной руды в шахте «Интернациональной». А теперь самое главное помещение рудника – это диспетчерская. Здесь находится рабочее место диспетчера рудника «Интернациональный». Отсюда ведется контроль за всей добычей руды. В том числе диспетчер может контролировать работы, проводимые на глубине свыше 1000 метров. Диспетчер координирует всю работу по добыче руды в шахте. Со своего рабочего места он может управлять всей установленной в шахте оборудованием.
Знакомьтесь, Виктор Константинович Сансецкий, один из опытнейших горных диспетчеров рудника «Интернациональный». В Интере работает 8-й год. Вот день диспетчера как начинается? День диспетчера. Я прихожу на смену. Смена начинается у меня в 8 часов. Ну, минут за 10-15 до начала смены прихожу. Узнаю у сменщика, предыдущего диспетчера ночной смены, какие были проблемы, какая техника работает, какая нет. В общем, принимаем смену. Он мне поясняет ситуацию коротко по руднику. Далее расписались, у нас есть книга, вот, прием. Я расписался о приеме смене, о сдаче смене. Ну, в это время как раз подходят мастера горных участков. Все горные участки, мастера всех горных участков приходят у диспетчера. Ну, он говорит фамилию, да, отмечает фамилию, сколько людей в шахту спускаются у него и какие виды работ они проводят. Я это все отражаю вот в этом журнале у нас. Журнале. Далее звонят службы. Это ламповая, сообщает, сколько человек в шахту пошло. И у нас есть система оповещения об аварии, радиус так называемый. Они вот еще мне коды дают руководителей смен, то есть мастеров, там, механиков и прочее, прочее. Все. Я приступил к работе. Ну а далее текущая такая работа. То есть звонки, кому что надо. Все тут. То есть а с мониторами как? Мониторы — это у нас система наблюдения. Здесь практически отображена вся шахта. Ну, здесь мнемосхемы в основном. Вот это мнемосхемы. Вот это управляемое. Я могу взять управление вентилятора главного проветривания. У нас вентиляция — это у нас главное, основное, так сказать, без То есть он воздуха. В данное время стоит в автоматическом режиме? Он стоит в автоматическом режиме, да. А вручную как-нибудь, если при я могу перейти, взять на себя управление этим. А в каких случаях это возможно? Ну, если что-либо там случилось с дежурным на вентиляторной, ну мало ли что у человека приступ сердечный случился, заболел, я и могу взять на себя управление. И потом как сдаете смену? Смену, ну точно так же приходит сменщик. Я ему рассказываю, да, какая техника в шахте работает, исправно, неисправно, сколько людей, что там. Ну, подробненько рассказываем, так это надо посмотреть, если... То есть смену сколько часов работаете? Смену 8. 8 часов отрабатываете? Да. В основном, конечно, тут звонков много поступает, потому что диспетчер взаимоувязывает все службы рудника. У нас участков и подземный горный участок, закладочный участок, там участок электроснабжения и прочее, прочее. Все службы, транспортный участок, диспетчер увязывает. Но основная работа диспетчера — это, конечно, ликвидация при аварии, руководить ликвидацией аварии. Это вот как говорится, лишь бы звонили, лишь бы не было аварии. А так у нас вот эта вся увязка служб, это вот через диспетчера происходит, потому что, ну, мало ли что, кому-то надо вперед что-то сделать, кому-то чуть попозже можно, диспетчер уже имеет общую картину по шахте, да, координация вся это. Вот и вся работа диспетчера. Ну, нагрузка бывает довольно большая, конечно. Вот и подошла к концу наша передача, посвященная добыче алмазов шахтовым методом. А в следующих выпусках передачи «Профи» мы расскажем вам, как электричество приходит в наш дом. Посетим каскад Вилюйской ГЭС в поселке Чернышевский.